погожий летний день, от солнца нас спасала тень. Вдруг эта герл хиляет с бюстом на ура. Я онемел, с трамвая встал, а Леха с краю вдруг упал. Андрюха с перепугу крикнул: мусора! Обычно я по камски лез, знакомлюсь, руку под разрез, и виновато документы проверял. А тут спустил на тормозах, за руку взял, смотрю в глаза, Амур стрелою прямо в сердце мне попал. Сушит во рту, слова забыл, взгляд на груди остановил, потом стыдливо пригласил ее в кабак. Она чирикнула, сказала: мне пора идти. Платок достала, пот не вытерла со лба. И все как не было, пошла, а я стою не при делах, смотрю, как солнце сквозь сафари точит стан. Я увидал, у моих ног в траве лежит ее платок. Я понял, это знак, что я ее достал. Я понял, я ее достал, и центровой Амур попал. Я понял, вечером ламбада и вино. Но вот судьба ей не понять, меня взялась арестовать. Я на Гагарина приехал в казино. Тверская тюрьма, казино. Она, наверное, ждала, перегорела и ушла. А может, с ней всю ночь целуясь и смеясь. Какой-нибудь педальный конь к груди примеривал ладонь и напоследок по цене сменил ей масть. Какой-нибудь педальный конь к груди примеривал ладонь и напоследок по цене сменил ей масть.